Рады приветствовать вас у экранов, ваших голубых экранов. У нас, дорогие друзья, сейчас проходит знаменательный, прекрасный фестиваль «Зима начинается с Якутии». И сегодня у нас состоится кульминационный момент этого события. Это зажжение первой новогодней елки России. В этом году мы проводим это событие уже юбилейный, в 10-й раз, как в традиционном, так и в онлайн-формате. Буквально через полчаса на главной площади города Якутска лесная красавица предстанет во всей своей красе, переливаясь новогодними огнями. В этом году в рамках республиканского фестиваля «Зима начинается с Якутии» Министерство культуры и духовного развития Якутии организует ряд тематических предновогодних мероприятий. Например, это фотоконкурс этнической одежды, выставка промысловых народов «Серебряная чешуя», а также гастрономический фестиваль «Вкус Якутии». Кроме того, пройдут и спортивные мероприятия. По Северному многоборью это игры народов Севера. Откроется и модный показ, Arctic Fashion Show и многое другое. Также у нас сегодня будет прямое включение из царства вечной мерзлоты главы Республики Саха-Якутия Чисхана. Кстати, Чисхан буквально вчера прибыл из полюса холода в свою городскую резиденцию и через несколько минут собирается подключиться к нам, чтобы вместе зажечь главную новогоднюю елку республики. Ну а пока мы ожидаем главного волшебства, предлагаем нашим телезрителям окунуться в зимнюю сказку. Зима начинается с Якутии. Чисхан, хранитель холода, живущий на полюсе холода Аймикон, в начале зимы проводит древний обряд благословения. Благословляя круговорот жизни, тепла и холода, Чисхан насылает живительный холод для благополучия нашей планеты, утверждая активное долголетие людям, даря здоровое потомство семьям, плодородие полям и лесам, чистоту водным просторам, укрепляя покой в душах всего живого на планете. Главным символом холода является магический кристалл, осколок рога быка зимы. Бык зимы представлен как белое огромное животное с голубыми пятнами, с великолепными прозрачными рогами и дыханием, которое превращает в лед все, чего оно может достигнуть. Зверь, обходя просторы якутской земли, заставляет всю природу края погружаться в сон, сковывает ее вечной мерзлотой. Сегодня, 1 декабря, символ, проделав путь от священной горы Эбехая, Аймиконского улуса, до столицы республики, вместе с Чисханом прибыл в город Якутск. У Чисхана долгие месяцы зимы, забота о севере и важная миссия зажечь волшебные огни первых новогодних елок республики. Ведь как только они загорятся, люди вспомнят о чуде, и вновь в их сердцах проснется надежда и вера в лучшее. Сулуста қаланым намтабит, менірам бұчуға сыжайбыт. Саңа жол жағылым тос қойбыт, саңа жыл тулабын кергеп бит, саңа жыл тулабын кергеп бит. Чip-чip гына Wata karıya, mürüm gına doğuya, desper sürer göğüde, çık gına himnener, dirim wata karıya, küçük jolloqsun iher, sırdık anın arıya. Oloftan kayanda
прекрасное трио Сайсары, Ко, Умсура и Люция подарили нам прекрасное новогоднее настроение. Вам большое спасибо. Этот год принес нашей республике много событий. Какие-то были позитивные, какие-то не очень. Но, несмотря ни на что, все вместе мы справились с любыми невзгодами. К примеру, село Бескюль, которое пострадало от лесных пожаров, уже полностью восстановилось и жизнь вернулась в прежнее русло. Там тоже вовсю готовится к зажжению своей елки. А прямо сейчас с нами на прямую связь выйдет Иван Яковлев, который сейчас в данный момент находится в гостях у семьи Павловых. Иван, приветствуем и передаем вам слово. Приветствую, коллеги! Мы сейчас находимся в селе Бескюль горного района у семьи Павловых. Далее мы поговорим на якутском языке. Жато күнді көрөтчүлөр итенне бирааниктагы фиркыттылактыргар Бескюльтен эгарды булуктун биһиги устар бөлөкпүт бүгүн Павловтар жекергеттергер ылжытты. Тото биллерин курдук Павловтар эми бу сайын оюр уотугар жейлерин уоттарын былжатан турар бээлери халбыттар маны хаттон Саха Республикатын бирабытыстыбатын итенне бирдилен жон көмөтүнөн кинилер саңа жыягы көһөн кирбиттере бары суга ыйттан оттоттон кыһын Саха Сириттен сагалнар фестиваль тыгына Бескүлгер эми билленерер ол курду бирдилен ыллар номно саңа жыллагы харыяларын туруран симен жейлерин кергетен сагалатылар оттон Павловтар эми бу соторутагыта тылахан агалбыт харыяларын эми номно бүгүн турурга сананнылар оттон кинилер үгес бихитинен оголорун кытта бу саңа жыллагы харыяларын симир үгестяктыр оттон же хайката марияттон жегатын окутун номно олоктокту конхоннугутту малгытын сангытын местетин буллардыгытта. Биге буллагана бу октябрь тутугар кирдибит, жебит сылас, барыты бүтен, уота гаха кирен, мебель бүтен оттон сеситериякпит, барытын пытынадылакпытын необходимо бүтен ланларабыт. Эхиги жекерген бу саңа жылы көрсөр туг үтүгестякты. Ата бихемия сахагалын курдук бары телевизор битиннигер, бой Курантов иннигер икетехемит отто 12 чахала бары битке жекергемитне. Харьябытын семьян битердибит быһылар да сары уотун халбан көрөк кайнар хайда булган. Дебу курдук Павловтар жекергеттерин карыялары номно турду. Онтон уту субу кинилер ылларын карыялары мие сандары майы. Оттон бу олох салганар билетин курдук ылныкка сөп. На этом у меня все. Передаю вам слово, коллеги. Спасибо большое. Действительно, в этом году вообще в нашей республике была достаточно сложная ситуация с пожарами. И очень радостно, что в селе Бескюль все хорошо. И жители также вместе с нами, конечно же, празднуют этот прекрасный праздник Новый год. Ну а мы, у нас сегодня очень насыщенная программа. И мы продолжаем выходить на прямую связь с регионами нашей республики. И прямо сейчас мы узнаем, как же дела в южной столице Якутии, в Нерюнгринском районе. На прямую связь с нами выходит Екатерина. Екатерина, здравствуй, расскажи, холодно ли у вас там сейчас и как вы готовы? Добрый день. Добрый день, Нерюнгри на связи с площади Ленина, где уже через несколько часов состоится зажжение главной елки района. Рядом с нами находится символ наступающего года, это тигренок. Сзади стоит уже наряженная елка, а также праздничные арт-объекты и ледяные фигуры. Нерюнгринский район подходит к праздничным датам с позитивными новостями и динамичным развитием. Объем добычи угля в нашем промышленном районе увеличивается за счет развития инвестиционных проектов угольных компаний. Для улучшения качества жизни уделяется большое внимание здравоохранению, благоустройству, ремонту дорог, образованию. Модернизация объектов здравоохранения в районе продолжается. Большим событием в этом году стала установка ангиографического комплекса и магнитно-резонансного томографа в нашей больнице. А также запущен был пилотный проект «Онкопоиск». Большим событием стало открытие в прошлом месяце новой взлетно-посадочной полосы в нашем аэропорту. А уже в следующем году ожидается открытие нового здания аэровокзала. С
такими новостями позитивными, а также с большими планами мы приближаемся к праздникам. А сегодня на зажжении елки, которое произойдет в 18 часов на этой площади, где нерюнгринцы соберутся, как обычно, целыми семьями. У нас уже есть информация, что все собираются сюда прийти. Будет зажжение елки с большой развлекательной программой, конкурсами, викторинами. Нерюнгринцы поднимут себе новогоднее настроение и начнут приготовление к самому ожидаемому празднику года. Ну, мы с Тигренком поздравляем всех с наступающим, с этим праздником зажжения елки. С Новым годом, с наступающим. Валерия и Руслан, вам слово. Спасибо большое. Слушай, ну вот этот вот тигренок просто дарит действительно новогоднее настроение. Руслан, а вот тебе вопрос с подвохом. А в курсе ли ты, какой символ знаменует наступающий 2022 год? Да, Валерия, знаешь, я не особо разбираюсь в гороскопах, но благодаря включению с города Нерюнгри теперь я точно знаю, что наступающий год – это год тигра. Ты прав, но не до конца, потому что наступающий год – это год не просто тигра, а водяного синего тигра. В 2022 году можно наконец-то решиться на перемены, которые так давно оставались мечтами. Благоприятно менять место работы, причем можно кардинально изменить даже область деятельности. Нужно осваивать новые умения и специальности и двигаться только вперед. Тигр – животное своенравное и строптивое. С ним следует держать ухо востро, он любознателен, обожает интересоваться новым и практически не чувствует страха. Вода несколько смягчает эти характеристики, она гасит агрессию и умиротворяет. Кстати, ну что, год все-таки водяного тигра, а по территории нашей республики протекает самая крупная на территории России река, красавица Лена. Начинается она именно с Ленского района и, конечно, считается не только самой длинной рекой в России, но занимает еще и 10-е место в мире по протяженности. Ну а сейчас наши коллеги с Ленского района тоже к нам подключаются. Светлана, приветствуем вас. Здравствуйте, друзья! Сейчас мы находимся на площади Ленина, где буквально через несколько минут состоится торжественное мероприятие по зажжению новогодней ели. Погода сегодня выдалась довольно-таки теплая. Сейчас здесь уже собираются ленчане. Дети в ожидании катаются с горки, а родители успевают сфотографироваться на фоне светодиодных скульптур. Городское управление культуры подготовило небольшое новогоднее театрализованное представление с участием Деда Мороза и Снегурочки. Традиционно сюжет новогоднего представления будет заключаться в разгадывании загадок. Как только будут все загадки разгаданы, загорятся огни на новогодней ели. Кульминацией праздника мероприятия станет фейерверк. Больше всего этого праздника, конечно же, ждут дети. Сейчас они рядом со мной, и они поделятся своими эмоциями и ожиданиями от этого мероприятия. Полина, расскажи, пожалуйста, о своих эмоциях. Что ты ожидаешь от этого мероприятия? Каждый год я хожу на это мероприятие, и сегодня я жду положительных эмоций и разных конкурсов. Вот такие ощущения хотят ребята испытать сегодняшнее мероприятие. Я передаю слово вам, коллеги. Спасибо большое. Действительно, очень хотелось бы поздравить. У нас сегодня большая, огромная территория со всей практически республики. Будут прямые включения. Ну а ленчанам мы также присоединяемся к поздравлениям и поздравляем с наступающим Новым годом и с началом зимы. Кстати, да. Кстати, Валерия, скажи, вот как ты думаешь, вот что можно посоветовать нашим телезрителям подарить к Новому году? Я думаю, многие уже начинают задумываться об этом. Ну, знаешь, я думаю, что этот вопрос можно разделить на мужское и женское, смотря кому ты хочешь подарить. Но вообще подарки подарками, но мое мнение такое, что главное, чтобы подарок был подарен от любимого человека и от всего сердца. Я думаю, что это превыше ценности самого подарка. Да, абсолютно с тобой согласен. Ну, тем более, думаю, что новогодний праздник – это в первую очередь, конечно, праздник для детей. И если сделать детям хороший праздник, то я думаю, что и взрослым всем будет нравиться. Ну, про новогоднюю ночь мы уже сегодня разговариваем с тобой очень долго. Я хочу спросить, а видел ли ты, как украшен наш город Якутск? Ну, видел совсем мельком. Сама понимаешь, это работа, дела и так далее. Но я думаю, обязательно исправлю эту ситуацию.
На самом деле сейчас не только у нас с тобой будет возможность посмотреть, как же украсили одну из главных площадей нашего города, но и у наших телезрителей, потому что сейчас с нами на прямую связь выходит наша коллега Ларина. Ларина, здравствуй, расскажи, как украшена площадь и самое главное, не замерзла ли ты? Здравствуйте, Валерия, здравствуйте, Руслан, здравствуйте, дорогие телезрители. Нет, я еще не успела замерзнуть, потому как сегодня на улице по якутским меркам относительно тепло, минус 28 градусов. Мороза не ощущают и горожане, которые неспешно прохаживаются по площади Ленина Якутска, где через несколько минут состоится традиционное торжественное зажжение главной елки Якутии. Сама же новогодняя красавица величавая, впрочем, как всегда. Ростом 19 метров, но на макушке установили звезду, и с ней рост составляет 21 метр. Кроме всего этого, елка у нас совсем не худенькая, диаметр у основания целых 8 метров, каркас сборно-металлический, ветки искусственные. А героини сегодняшнего дня и всех новогодних праздников украшают 110 гирлянд, 350 стробоскопов, 190 елочных шаров и 70 световых снежинок. А вокруг наряженной красавицы установлены инсталляции в виде подарочного домика, световой арки и, конечно же, заветных цифр 2022. Все это светится и поэтому может стать прекрасным фотофоном, прекрасным местом для фотографирования. Согласитесь, что сегодняшняя церемония зажжения елки приближает самый главный, самый любимый праздник в году и создает в целом новогоднее настроение. А далее огоньки полетят по всем поселениям нашей республики, и там тоже вспыхнут елки новогодними огоньками. И мы с нетерпением и большой радостью ждем этого события. Валерия, Руслан. Спасибо, спасибо, Ларина. Сегодня после эфира, я думаю, обязательно я посещу площадь Ленина, посмотрю на елочку, сделаю фотографии. Кстати, да, Валерия, вот есть традиция, в новогоднюю ночь на площади идет праздничный фейерверк. Ты ходишь вот с 31 на 1 на площадь города? Ну, опять же, скажу только за себя. Я привыкла встречать Новый год в семейном кругу, но в моем близком окружении есть любители таких походов на центральной площади города, и остаются от этих походов только в восторге. Ну да, я тоже на своей памяти помню, что я ходил один раз на фейерверк. Это было очень много людей, очень было холодно, празднично и очень весело. А, кстати, ты веришь в Деда Мороза? Знаешь, я верю в чудеса. Потому что, на самом деле, новогодняя пора – это, наверное, одно из самых чудесное время, когда волшебство просто верит каждый. И все-таки каждому из нас иногда нужно хоть чуть-чуть этого самого волшебства. Ну, а ты как с верой в чудо? Ну, я с тобой полностью согласен. И, как говорит главный герой фильма «Елки», на Деда Мороза надейся, но сам не плашай. Но фильмы фильмами, а тем временем Дед Мороз не остался в стороне и тоже присоединяется к нам со своими поздравлениями. Здравствуй, здравствуй, белоснежная морозная Якутия. Здравствуйте, дорогие мои друзья. Примите мои волшебные приветы из сказочного Великого Устюга.
Сегодня у вас проходит красивейшее событие. Республиканский фестиваль «Зима» начинается с Якутии. А это значит, что с этого дня наступает самая настоящая зима, которая принесет нам множество чудес и прекрасных мгновений. И это неспроста, потому что именно в Якутии находится самая холодная точка Земли, где живут отважные люди, которые являются хранителями зимнего холода. А в самом начале зимы щедро делятся с нами морозами и причудливыми снежинками, родные мои. Пусть ваш праздник станет самым волшебным подарком детям и взрослым, а приближающийся Новый год будет таким же светлым и чистым, как якутские снега, добрым, как гостеприимные жители Якутии, и веселым, как этот замечательный фестиваль. Желаю вам всем здоровья крепкого, счастья бесконечного и верных друзей. Берегите друг друга. Друг мой добрый, Чисхан, передаю тебе свой теплый привет. Ты уж храни символ холода в надежности, чтобы зима была по-настоящему снежной, красивой, на радость ребятишкам и взрослым всей нашей огромной страны. Ну а я жду вас в гости в любое время. Моя сказочная вотчина всегда рада друзьям. С праздником, родные мои! С праздником всех участников фестиваля! Зима начинается с Якутии. Дедушка Мороз из Великого Устюга. белого снега, морозного синего дня, чтоб кони лихие с разбега в поля уносили меня, чтоб ветер свистел за плечами, а я синеву рассекал, и белой ямщицкой печали веселым своим рысакам. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Белый, белый, белый снег снится мне ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы. Белый, белый, белый снег мне ночами снится. Чтоб птицами кони летели быстрее, быстрее, и вдруг все беды в метель улетели, лишь чистое поле вокруг. Мне хочется белого снега, морозного синего дня, чтоб кони лихие с разбега в поля уносили меня. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Белый, белый, белый снег снится мне ночами. Белый, белый
Мы не устаем повторять, насколько большая и уникальная у нас республика. Чего только стоят, например, Ленские столбы, которые известны на весь мир и вошли в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Именно Ленскими столбами известен Хангаласский улус. Они сейчас также подключаются к нам на прямую связь с нашей студией. Виолетта, здравствуй. Передаем вам слово. Приветствуем вас, славного города Покровска, Хангаласского улуса. С сегодняшнего дня официально волшебная предновогодняя атмосфера вступает в свои права. Предстоящий 2022 год – год черного водяного тигра. От него мы ждем ярких событий, стремительных действий и смелых поступков. Сейчас здесь, на набережной Покровска, возле городской елки, которую, кстати, в прошлом году назвали самой красивой елкой республики, собрались ребятня из покровских школ и детских садов. Сейчас мы у них спросим, чего они ждут от предстоящего 2022 года. Так, как тебя зовут? Меня зовут Авель Евтамир. Чего ты ждешь от Нового года? Я жду от Нового года очень хорошего настроения и подарки. Хорошо. Так, тебя как зовут? Меня зовут Архипова Даша. Чего ждешь от Нового года? Я хочу на Новый год сумку и всем родным здоровья. Хорошо. Так, как тебя зовут? Михайлова Ванесса. Ванесса, а чего ты ждешь от Нового года? Всех радостных и лучших подарков. Ага. Так, тебя как зовут? Ефремова Даша. Я жду телефон. Чего ждешь еще раз? Телефон. Телефон, хорошо. Вот такие вот ожидания у покровских детей от нового 2022 года. А сейчас я передаю слово своим коллегам. Спасибо большое. Большой привет Покровску. Поздравления всем жителям Хангаласского улуса с наступающим праздником, с началом зимы. Кстати, у нас остался ровно месяц до самой главной новогодней ночи с 31 на 1, когда мы все вместе будем праздновать и встречать 22 год. Валерия, скажи, вот всегда, это ты говорил, это же, конечно, обязательно семейный праздник, и всегда это шикарный стол. Что должно быть обязательно на праздничном столе из блюд? Ну, наверное, я не буду особо оригинальной, если скажу, что, самое первое, это, конечно, оливье. Потом, возможно, селедка под шубой, бутерброды с красной икрой. И там перечислять можно просто до невозможного. Но мне интересно услышать твой топ-5 новогодних блюд. Ну, я согласен, оливье это, наверное, у всех. Это обязательное блюдо. Вот, но, наверное, тоже селедка под шубой это мой один из любимых салатов. Там что-нибудь мясо с картошкой, обязательно что-то плотное. Также я очень сильно люблю позы, да, то есть без них не обходится, да, никакой Новый год. Ну и насчет вот бутерброда с красной икрой, по-моему, в прошлом году у меня не было. То есть все зависит от года, да. То есть насколько подготовишься, такой будет как бы стол. Ну, вот такой небольшой топ. Кстати, традиционно думаю, что только женщины готовят новогодние блюда, но ведь мужчины тоже иногда встречаются на кухне. Готовишь ли ты? Слушай, на самом деле это бывает достаточно редко. Обычно я как бы там помогаю передвинуть стол, еще что-то, или что-то такое, нарезать мясо, такую тяжелую кухонную работу. Мужскую работу. Да. Понятно. Ну а сегодня зажгутся своим волшебством огни на елках всей нашей необъятной республики. Также готовятся к этому событию и в Сунтарском улусе. И с нами на прямое включение выходит наша коллега Ниргуяна Харчасова. Ниргуяна, приветствуем, передаем тебе слово. Если загадать желание под новогодней елкой, то всегда сбывается. Добрый вечер, дорогие телезрители. Утюки хэболохтун тыйыз кыхыннак сакабыт сирен олохтохтора келенихер саңаджилынан. Настоящую праздничную обстановку способна создать только новогодняя елка. Еще с детства волшебство начинается со словами «Елочка, гори». Лаглайбыт кё карьячамыт умае, букабарыбытыгар юрюню беляхте сылаханан илгие. Рядом со мной самый сильный, ловкий, активный, как символ грядущего года, Василий Сафронов. Он у нас спортсмен, с малых лет занимается масс-рестлингом. Вася, что ты загадал? Поделись со своей мечтой. В этом году я стал чемпионом России по масс-рестлингу. Хочется верить, что у каждого сбылась своя мечта. Пусть Новый год принесет вам больше счастья и победы. А себе пожелаю в следующем году, чтобы повторить свой успех.
Пусть зажженная елка согреет ваши сердца, исполнит мечты и чаяния. Көрсек кадере! Спасибо большое. Сегодня зажжение елок по всей нашей республике дает старт зажжению елок по всей России. И мы держим связь со многими регионами, со многими районами нашей республики. На очереди у нас Амгинский улус, который имеет совершенно, я бы сказал, нетипичный для Якутии вид. Дело в том, что в Амгинском улусе поля засеиваются пшеницей и другими зерновыми культурами. А еще там протекает одноименная прекрасная река, которую местные жители издревле ассоциируют с прекрасной девушкой. Реку Амгу не раз воспевали в песнях, сказаниях и стихах за ее утонченную красоту, девственную чистоту и спокойный нрав. Ну а какое настроение у жителей Амгинского улуса, мы узнаем прямо сейчас. К нам подключается наша коллега Лия Яковлева. Дорогие телезрители, мы ведем прямое включение с площади Славы. И вот буквально через несколько минут начнется самое ожидаемое событие – зажжение новогодних огней на главной елке Амги Слободы. А пока мы поговорим с нашим гостем, кинорежиссером Дмитрием Давыдовым. Дмитрий, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, про уходящий год, чем был он для вас богат и какие фильмы вы сняли. Здравствуйте. Ну, для нас уходящий год был хорошим. У нас работает компания Amma Production, называется. Мы смогли снять 5 фильмов в этом году. 2 фильма снял у нас Степан Бурнашов, режиссер, и 3 фильма снял я. Кроме этого, у нас 3 фильма вышло в прокат, в том числе это прокат не только республиканский, мы стали уходить в российский прокат. Планы большие, конечно же. Я лично в следующем году хочу, ну не хочу, но я как бы себе говорю то, что я сниму фильм уже в России, то есть это будет уже российский проект. Конечно, я возьму якутскую команду, я отсюда увезу ребят, чтобы они поучаствовали в большом российском проекте. Вот. И сейчас мы будем с весны готовиться, выезжать, искать локации. Скорее всего, это съемки будут проходить около Москвы. Спасибо, Дмитрий. Внимание, дан старт. Всем подготовиться к важному празднику, к встрече Нового года. Еще чуть-чуть и вспыхнут новогодние огоньки на елке, на радость малышам и взрослым. Спасибо большое, Лия. Всем известно, что родина Деда Мороза находится в Великом Устюге. Правильно? Да, все верно. Ну да, в республике есть свой Дед Мороз, и зовут его Чисхан. Руслан, знаешь ли ты, где находится резиденция Повелителя Холода? Да, ледовая резиденция Чисхана расположена неподалеку от поселка Тамтор, в горе под названием Эбехая. Войдя в нее, гости попадают в настоящий сказочный снежный коридор, снежный мир, украшенный сверкающими кристаллами и белоснежным инеем. Внутри его дома круглый год стоит зима. Но раз его резиденция находится в Аймиконском районе, то всем известно, во всем мире Аймиконский район славится как полюс холода. Это наиболее суровое место, где проживают люди с горячим сердцем. Сейчас к нам оттуда подключается Виктория и расскажет, какая атмосфера царит у них на главной площади. Сегодня, когда все больше крепчают морозы, возле нашей елки царит особая атмосфера тепла и уюта. А это значит, что до Нового года остались считанные дни. Из центра полюса холода мы поздравляем вас с наступающим новым 2022 годом. И желаем, чтобы все плохое осталось в старом году. А в новом году все только было хорошее, все самое доброе и светлое. Счастья вам, здоровья, благополучия, удачи и процветания. С новым наступающим 2022 годом! Спасибо большое. Ну, кстати, очень много раз был в Тамторе, несколько раз был в Аймиконе. Правда, много раз это было в марте, там достаточно тепло. Кстати, очень комфортная температура, солнце, не холодно. Но один раз был в феврале, и это было реально, действительно, настоящая зима. Но я думаю, даже если бы в июле, например, ты бы посетил Тамтор и поехал бы в резиденцию Чисхана, то там бы тоже царила бы зима. Абсолютно. И можно было бы охладиться. Абсолютно верно. Но на самом деле, кстати, с Аймиконским улусом, конечно, ежегодно связан еще один замечательный фестиваль. Это фестиваль на полюсе холода. Туда приезжает также много гостей, туристы, и проходит большая культурная
программу. То есть ты призываешь всех при удобном случае посетить Аймиконский район, возможно? Да, нам нужно узнать, в какую дату будет фестиваль именно в Тамторе, в Аймиконском Улусе, и можно туда приехать и посмотреть, провести очень хорошо время. Ну, я надеюсь, что эта информация про Аймиконский район тоже разлетится по всему миру, и его не будут считать просто полюсом холода, а добавят к нему еще несколько фактов. Обязательно. Ну, вообще, на самом деле, именно с Якутии начинается зима. Совсем уже скоро вся наша удивительная страна, вся планета засверкает новогодними огнями. Зима украсит дома и улицы белым пушистым снегом. А это значит, что приближается самый чудесный праздник – Новый год, который снова всех нас объединит. Поздравления и ожидания праздника не утихают. Мы уже посмотрели включение из многих уголков нашей необъятной республики, а теперь вернемся в город Якутск. Чисхан и глава республики Айсен Николаев с большим удовольствием также присоединяется к поздравлениям. Дорогие друзья, я прибыл к вам из полюса холода, священной горы Эбехая в Аймиконском Улусе, чтобы поздравить вас с наступающим Новым годом. Желаю вам счастья и добра. Дорогие друзья, сегодня 1 декабря, и значит, сегодня с Якутска, с Якутии начинается зима. По доброй традиции нашего фестиваля «Зима начинается с Якутии» мы с Чисханом даем старт зажжению новогодних елок в нашей Якутии, а отсюда огни новогодних елок разлетятся уже по всей нашей огромной стране. Мы желаем вам счастья, мира и добра. Келянихер Хангаджелна, с наступающим Новым годом, друзья! Раз, два, три, елочка горит! Вот и зажглась главная елка нашей страны. Ее волшебный свет зажег чудо Нового года в сердцах каждого из нас. Но на этом сказка не заканчивается, она только начинается. Зима начинается с Якутии.